Что-то в мире случилось такое. Сердце стало у всех ледяное. О любви и мечте забываем, и все чаще близких теряем. За идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом, но опомнись и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех Земля одна.